Псалом 77. Я воззвал к Богу своим голосом. К Богу моим голосом. И Он внял мне. В день бедствия моего я взыскал Господа. Моя рука непрестанно простиралась в ночи. Моя душа отказывалась утешаться. Я вспомнил о Боге и смутился. Я возроптал, и мой дух был поражен. Ты держишь мои веки открытыми. Я так обеспокоен, что не могу говорить. Я созерцал дни древние, годы древних времен. Я вспоминаю песню мою в ночи. Я медитирую в своем сердце. И мой дух усердно ищет. Отвергнет ли Господь навсегда? И неужели Он больше не будет благосклонен? Неужели милость Его прекратилась навеки? Его обещание не исполнилось навеки. Разве Бог забыл быть милостивым? Затворил ли Он в гневе милосердие свое? И сказал я, это скорбь моя. Но я буду помнить годы одесной Всевышнего. Я буду помнить дело Господни. Конечно, я буду помнить твои чудеса древности. Я также буду размышлять о всех делах твоих и говорить о делах твоих. Путь твой, Боже, во святилище. Кто такой великий Бог, как наш Бог? Ты Бог, творящий чудеса. Ты провозгласил свою силу среди народов. Ты мышцею своей искупил народ твой. Сыновей Иакова и Иосифа. Видели тебя воды, Боже. Увидели тебя воды, убоялись. Глубины тоже дрожали. Облака изливали воду. Небеса издали звук. Твои стрелы тоже сверкали. Голос грома твоего был в вихре. Молнии осветили мир. Земля дрожала и тряслась. Путь твой был в море. Стезя твоя в водах великих. И следы твои не были известны. Ты вел народ свой, как стадо. Рукой Моисея и Аарона.